кто знает, почему в Италии такое вкусное мороженое. Причем только в Италии. Даже Греция вроде рядом, но там вообще не то и стоит. Тут такая порция огромная, 2,5 евро. Очень вкусно. Я не знаю, что они туда подсыпают, но дешево, много, вкусно. И это в Италии везде, на каждом шагу. Что я видел, даже бывает очередь 10 вечера замороженным. Чисто, чисто итальянская тема. И стоят взрослые люди замороженные. Так что джелата. Я не знаю, почему в других странах что-то сложно его повторить. Непонятно, это папский дворец. Летняя резиденция. Ну, скромно жили папы, честно говоря. Так, по-протестантски как-то очень скромно. Автобусные билеты на сайте Рубикон.